Мы с ними прожили, одну ночь. Нам было запрещено выходить наверх, но внутри подвала типа, мы могли перемещаться. Было сказано так, что там дети, старики и женщины выходят на улицу, а мусора остаются здесь. И мы тут уже поняли, что что-то тут не так. Я свою напарницу, Таню, говорю, давай переодевайся, говорю, все, ты выкидывай удостоверение, говорю, ты теперь гражданское лицо, тебя уволили. Говорю, мы ее переодели по-быстрому. Заходят их военные и говорят, так, мусора сходятся в одну комнату теперь. И я думаю, ну все, это, наверное, братская могила. Думаю, все, будем трупы. И говорят, так, всю тактику оставляем, все вещи снимаем, переодеваемся в гражданских, выходим на улицу, будем проверять всех. Но самое плохое, это что у меня нашли перчатки. Перчатки у меня без набоя, без ничего, просто обычные перчатки. Я говорю, нет, это для вождения, типа, чтобы э, руки не стирать. Он меня бьет, получается, в плечо прикладом. Начинает орать, тебя что, обнулить здесь или нет. А я аж говорю: нет, не надо спокойным голосом, чтобы не провоцировать его ни наше. Вот. И он говорит: так, досматривай, говорит, если ничего не будет, говорит, пусть ведет.